Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Hare
Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna,
Скажу. Тут, правда, секретно стоят. Но скажу вот туда, в ту сторону. Против ветра. Точно меня, да? А на самом деле, сейчас в это время очень легко, скажем так, очень легко обратиться к Богу. Да? Потому что Бог по всем, согласно всем священным писаниям, Он находится везде. Да? Загляните под камень, Он там. Засмотрите в небо, Он тоже там. Или в воду, может быть, кто-то окунется. Там тоже Бога можно найти. Но что интересно, Бог также и в храме бывает. Но сейчас не находится время, чтобы пойти в храм. Храм, он где-то там, и туда надо обязательно какие-то одевать специальные атрибуты, чтобы туда попасть. Может быть, помыться лишний раз или на голову что-нибудь одеть. Поэтому люди в это время, они не находят время, чтобы делать какие-то лишние дела. И поэтому в это время, называется Железный век, рекомендуется просто повторять святые имена Бога. Хари Рама, да. Вот. Или Хари Кришна. Это очень легко делать. Вот. Всего 6 букв. Самое большое число букв 6. Кришна. Можно меньше. Рама, 4 буквы. Очень легко. Поэтому мы приходим сюда, в такие людные места. Тут, в принципе, можно видеть, что это место, оно даже как бы не подходит особо для храма. Но у нас вот здесь есть божества, есть алтарь, есть святое имя, есть преданные Бога. Есть музыкальные инструменты, с помощью которых можно прославлять Бога. Есть у нас руки, ноги, с помощью которых также можно участвовать в этой духовной практике прославления Бога. И поэтому мы сюда выходим в такие вот места, где больше людей, для того, чтобы люди, которые не имеют возможности пойти в храм, все-таки в него попали. Попали, в конечном счете могли как-то вспомнить о Боге. Потому что Бог это тот, кто дает нам все. Бог по определению самый красивый, самый богатый, самый сильный, самый знающий. Да, и в то же время самый отреченный. И отречение его в том состоит, что все, что здесь есть, это все его богатство, все его энергии. Но он отдает нам. Дает нам пользование. И поэтому мы можем что делать для него? В принципе, у него все есть. Что мы еще для человека, который все есть, для личности, у которой все есть, можем сделать? Мы можем просто поблагодарить его за это, сказать ему спасибо. И вот эта песня Хари Кришна, она как раз предназначена для того, чтобы поблагодарить Бога, произнося его святые имена. Кришна означает всепривлекающий, Рама означает источник радости и счастья. Поэтому, пожалуйста, славьте Бога, как вы знаете, и благодарите Его за то, что Он нам все дает. Хари Кришна. И для тех, кто хочет более подробнее узнать о нашем движении сознания Кришны, у нас есть замечательные книги, которые ребята в таких же модных одеждах распространяют здесь смиренно. Вы можете к ним подойти, приобрести несколько книг, почитать об этом и выучить эту песню, повторять, где вам будет удобно. Таким образом вы будете всегда помнить о Боге. Мы желаем счастья, желаем вам здоровья, желаем вам хорошего аппетита, хороших друзей, побольше улыбок и кавказского долголетия. Хари Кришна. Мы продолжим петь.